Наш язык лесной и влажный, звуков ангельских ручьи, то возносят в сон протяжный, то текут в небытии. Наш язык лазорив посох, страннику, что в мире там, остается сон вопросов. Тут разбрызганный всем нам наш язык для восхождения, вознесения туда, где зияет откровением снов тяжелая вода. И комета, рассыпаясь, шепчет наш долгих гласных сном касаясь и зовя чужим лучом.